выставку «Будет хлеб и будет песня» начнем со стихотворения о хлебе военных лет. Спасительница лебеда, сорняк, что растет в огороде, я помню крутые года, ищи с лебедой слаще меда, и хлеб с лебедою на всех, с зеленой поджаристой коркой. Сказать непростительно, грех, что хлеб тот невкусный и горький. Да, ели его мы с нужды, с достоинством ели до крошки, и в зиму пучки лебеды сушили вдобавок картошки. И сил не хватало порой, качалось такого обеда, а хлеб настоящий ржаной был фронту нужней для победы. Мы хлеб тот растили с трудом, в страданиях, муках и боли. Война нас брала на излом, но мы не покинули поле. А кто мы? Ватага детей, старухи, деды да бабенки, как ждали мы добрых вестей, но чаще шли к нам похоронки. Но все претерпели тогда, чтоб выжить, победы добиться, спасительница лебеда, и память о ней не затмится.